Сьогодні перший день саміту східного партнерства в Вільнюсі і ключова подія це бізнес-форум східного партнерства. Подивіться, який величезний список учасників бізнесменів з різних країн, кожен з яких платить одну тисячу євро, щоб побувати на цьому заході. Скажите, у вас было заявление, что есть шанс Украины подписать до пятницы. Это Надежда, еще остается или нет? Это все зависит от украинской стороны. Тот, кто принял решение за счет остановки целого процесса подписа, за ним решение, если вот продолжать это решение, или это изменить. 20 дверей открыты, возможность существует.

Храніка на міста Ставіцька. Ставіцький не смог на своє місце. Українська делегація прийшла остання на чолі з Арбузова. А депутатка пані Бережна взагалі запізнилася на зустріч у першому ряді. Окрім одного гостя, лише українці слухали виступи єврокомісарів та керівників європейських банків у навушниках. Європейський комісар з питань розширення Штефан Фюлер сказав, що вони розчаровані щодо України. Дуже ні очарование со стороны не только Европейского Союза, но и также со стороны людей Украины, потому что подписание самого амбициозного договора в Европейском Союзе, который поставил ясный сигнал инвесторам во всем мире, также для международных финансовых институций, заключается в том, что Украина серьезно думает про модернизацию. Самая первая э, такая сенсация, которая прозвучала, она прозвучала из уст Юлия, еврокомиссара по расширению, который заявил, что он не понимает, зачем Украине нужно 160 миллиардов для того, чтобы модернизировать экономику. Более того, он назвал эту сумму неприемлемой, и назвал, что эта сумма не, не на экономику, а это, скорее всего, деньги, которые нужны украинскому государству для стагнации экономики. И он даже так, ну, слегка презрительно сказал, что эту сумму называют сам individuals», по-русски это как бы некие особы. Мы прекрасно знаем, что это некие особы. Это Азаров, это Янукович. И вот это было самое громкое, что прозвучало. Сейчас выступает господин Арбузов. И на вопрос, почему все-таки Украина не подписала это соглашение, господин Арбузов заявил только то, что он, цитирую дословно, лично я сделал для этого все. Это исторический момент для нашей страны. Никто не обещал, что будет легко. Никто не предполагал, что э, все это пройдет как-то незаметно, поэтому мы планируем сегодня обсуждать в таком составе этот вопрос, который бы мог дать возможность найти выход из создавшейся ситуации. То есть, видимо, кто-то на кого-то сваливает вино, будем ждать Януковича завтра, а тем временем в зале в во время выступления Арбузова двое людей, я думаю, что из украинской делегации, встали с плакатами «Вы обещали». Підписати в вільні И второе, без Арбузов Не бувайте нашу мічту. Їх тут же обрали охранники, їх сейчас уже нет, но їх показали на большому екрані. Тоді показували ну в вдалі собі слішне аванс. Мета нашої мовчазної акції, нашого мовчазного флешмобу показати світу, показати лідерам Європи і містеру Арбузову про те, що громадськість не згодна з рішенням.